Первый спектакль в рамках проекта «Всей семьей» прошел на Чукотке. На мероприятии присутствовали дети, чьи отцы находятся в зоне СВО. Новогоднее представление. В Анадырском дворце детского и юношеского творчества для детей и участников СВО показали новогодний спектакль «Скрип и мастер». На Чукотке он стал первым мероприятием в рамках всероссийского проекта «Всей семьей». Сегодня дан старт федеральному проекту «Всей семьей». Вот мы сегодня находимся в Дворце детского творчества, где проходит первое окружное мероприятие в рамках этого федерального проекта, детский спектакль. И на нем присутствуют дети из семей военнослужащих, которые находятся сейчас в зоне СВО. Спектакль «Скрип и мастер» заинтересовал не только детей, но и их родителей. Посмотреть новогоднее представление и зарядиться праздничным настроением приходили целыми семьями. Купили билеты, решили пойти всей семьей на спектакль. В принципе, мы каждый год ходим, нам очень нравится. Девчонки очень, коллектив здесь молодой, девочки, мальчики очень профессионально играют. Я прям, с удовольствием хожу сам, смотрю, хлопаю. Потом обсуждаем с детьми. 2024 год объявлен президентом России Владимиром Путиным годом семьи. В рамках проекта «Всей семьей» в округе было запланировано множество мероприятий. Вот этот федеральный проект «Всей семьей», он предваряет вот такое масштабное мероприятие года семьи, которое пройдет в 2024 году. Мы сюда пришли тоже всей семьей. Это традиция у нас все новогодние праздники праздновать вместе. Поэтому съезжается вся семья, и мы собираемся не только все вместе за новогодним столом, но и участвуем во всех мероприятиях. В рамках проекта «Всей семьей» раз в неделю семьи-участницы получают несложные задания, которые родителям необходимо выполнить вместе с детьми. Затем нужно выложить в социальные сети фото, как семья выполнила задание. Это можно сделать во ВКонтакте или в Одноклассниках с хэштегом «Всей семьей» и «Всей семьей 87». Кристина Мовчан, Александр Кузьминов, Вести, Чукотка.